Всем привет! С вами Забияка, и сегодня у нас на обзоре обучающий плакат «Животные мира». Давайте скорее откроем его и посмотрим, что находится внутри. А внутри у нас находится вот такой яркий плакат. Для того, чтобы он заработал, в него необходимо вставить батарейки. Обратите внимание, что батарейки в комплект не входят. В левом верхнем углу у нас находится кнопка включения и регулировки громкости. Привет, мой юный друг! Давай отправимся с тобой в путешествие по всей планете. Ну а в правом верхнем углу у нас находятся кнопки переключения режимов. Данная кнопка отвечает за голоса и звуки животных. Здесь вы сможете послушать интересные факты о животных нашей планеты. Ну а здесь вы сможете поиграть и ответить на интересные вопросы и поискать правильные ответы на плакате. А теперь послушаем интересные факты о животных. Летом медведь хозяйничает в лесу, а зимой спит в своей теплой берлоге. У косули длинная шея, что позволяет выкапывать мох из-под снега. Слон – самое большое животное на суше. Ну а теперь сыграем в игру и ответим на несколько вопросов. Какое животное похоже и на бобра, и на утку? Верно. Какое животное самое большое на суше? Умница! Найди животное с длинной шеей. Умница! Данная игра отлично развивает кругозор, внимание малыша, а также познакомит его с животными и местами их обитания. С вами была Забияка. Всем пока-пока!